Добрый день, дорогие друзья! Я снимаю свои видео специально для канала Маманя. Передо мной следующая книга из серии «Зачем, от чего, почему». Это книга старенькая немножко, 2011 год. Если сравнить ее с книгой 2013 года, она немножко отличается. Ну, это отличие несущественно. Вот здесь, например, не указан возраст, 24 года. Ну, в принципе, не так-то важно. Что важно, что я заметила, так это плотность листов. Вот в старом выпуске листы все-таки намного плотнее. Не знаю почему, может, экономить стали. По формату книга такая же, как и остальные книги. Сейчас я вам ее покажу. Небольшая. Вот, удобная для детских ручек. Очень плотный картон. Сами листы тоже плотные. Книга на немецком языке. Я думаю, есть аналог и на русском, если вы заинтересуетесь. Издательство Равенсбургер. Итак, о жизни птиц. В птичьем гнезде называется книга. Как живут птицы, вот такие скрытые окошки замечательные, можно посмотреть воробушков. Замечательные рисунки, очень мне нравятся в этой книге. Яркие, сочные, но не ляпистые, как бывают, да, а вот такие вот очень интересные. Значит, можно развернуть, посмотреть, как птички плескаются. Тут так ненавязчиво, не перегружая информация о птицах, о строении, нос, какие оперения вот у них бывают. Здесь вот смотрите, как замечательно синички присоединились к воробьям, что они кушают, как добывают себе пищу. Дрозд, черный дрозд. Так, синичка, кармашков, таких вот окошечек не так много, но достаточно, очень привлекает ребенка, что можно пооткрывать, позаглядывать. Вот гнездышко, как вьет себе синичка, в дупле тоже может гнездо быть. Или на дереве, здесь вот она высиживает яйца. Вот здесь нравится мне очень этот разворот. Такие вот птенцы только вот появляются на свет. То есть это открыть окошко нельзя, можно только вот заглянуть. Вот, если мы сейчас перевернем, то увидим, что птенцы уже немножко, вот маленькие синички, больше оперения у них добавилось. Так, как они учатся летать, да, в определенном возрасте должна птица научиться летать. Тоже это все подробно рассказывается, почему, зачем. А как зимой, вот как они зимуют, что люди для них строят кормушки, это большая помощь зимой, тоже такой поучительный момент, настраивает ребенка учит любить природу, любить птиц. Вот разные еще птички, и сова здесь, и дятел, о них немножко, разные виды птицы, даже песня, посвященная птицам. Вот, семья, папа с детками идут, поют. Вот, ну, достаточно таки интересная книжечка, я вам ее советую. Кстати, старое издание стоило 8,95 евро. Если сравнить с книгой нового, то уже 9,99. Подорожало. Вот книги другие из этой серии. Написано энциклопедии с 2 лет. Очень таки достойная книжечка. Я бы вам ее советовала, если вы собираетесь учить немецкий язык или сами владеете им и хотите ребенку передать. Достаточно таки не так много текста, много рисунков, то есть легко заинтересовать малыша. Все, спасибо за внимание. До новых встреч. Пока-пока.